Я Мария Лемещук, психотерапевт и онлайн-терапевт. Веду практику с 2012 года. Как ты попала в профессию? Это был мой осознанный выбор, и в какой-то в какой мере он навеял моей семейной истории. Почему? Потому что я уже психолог, можно сказать, в четвертом поколении. Моя прабабушка со стороны отца, она работала в психиатрической больнице. Моя бабушка заведовала отделением психиатрии. И моя мама, она практикующий психиатр, она заведует отделением психозоматической медицины. Я с детства слышала очень много историй по поводу того, как устроен человек, как устроена его психика. Мой папа тоже врач, но в другой специальности. Он акушер-гинеколог, поэтому тематика медицины в моем доме была постоянно, я в этом выросла. Когда постал вопрос о том, кем же я буду, какую профессию я выберу, для меня, в принципе, все было очевидно. Я хотела быть врачом, но мне была ближе психология. Так я поступила в медицинский университет в 2006 году на факультет медицинской психологии и стала врачом-психологом. В каком направлении ты работаешь? Расскажи простыми словами. Я работаю в направлении когнитивно-поведенческой терапии. Эта терапия направлена на работу с нашими мыслями и на работу с нашим поведением. Мы не задумываемся, но мы идем по определенным шаблонам. Очень часто мы думаем определенным образом. И не всегда наши мысли, наше видение себя, видение того, что нас окружает, соответствуют реальности. И наша задача в психотерапии ⁇ найти эти искажения, если они есть, и поменять мысли на более рациональные, на более адаптивные. Точно так же параллельно мы работаем с поведением. Мы меняем определенные поведенческие паттерны и меняем их на более эффективные. Тем самым мы помогаем человеку выйти с определенного замкнутого круга, когда он на протяжении длительного времени ходит по одному и тому же маршруту и не может найти выход с той или иной ситуации. Лично мне нравится КПТ, потому что она является эффективной. Это показывает моя работа лично, это показывают научные исследования, которых действительно проведено множество и доказана эффективность этого метода научно. Для меня, как для врача, это очень важно. Также для меня важно то, что КПТ — этот метод, который дает результат довольно быстро. И когда клиент приходит на терапию, ему не нужно ждать года, до да, прежде чем он увидит первый результат. Уже на первой сессии, на первой встрече мы смотрим, какие у нас есть проблемы, и мы ставим цели. И постепенно мы мониторим, как мы достигаем этих целей. С какими темами ты работаешь? Очень часто ко мне обращаются люди, у которых есть депрессия и тревоги, когда есть подавленное состояние, когда человек чувствует себя разбитым, когда теряется интерес к жизни, или есть очень большие переживания. Обращаются люди с разными фобиями: это может быть страх высоты, страх помещений, где очень много людей, или наоборот, страх одиночества с паническими атаками, когда эти переживания уже переходят на телесный уровень, человек ощущает определенный физический дискомфорт и не может с ним справиться. Также в своей работе я часто встречаю и хорошо работаю с проблемами самооценки, с проблемами перфекционизма. Это моя очень близкая тема, потому что я защищала диссертацию, именно которая была связана с перфекционизмом и влиянием его на жизнь человека, его позитивные и негативные стороны. Когда человек чувствует себя успешным, да, и, и социум видит его как успешного, успешную личность, но при этом человек не чувствует себя счастливым. Очень хорошо я работаю с проблемами адаптации, как когда человек чувствует, что он не может справиться с чем-то новым в его жизни, это может быть то ли смена работы, то ли переезд с одного города в другой или с одной стороны в другую страну, когда человек чувствует себя потерянным, одиноким и нет поддержки, нет понимания, как быстрее адаптироваться к новому. Что для тебя психотерапевт? На самом деле для меня психотерапия – это неотъемлемая часть моей жизни. Я знаю, я искренне верю в то, что это тот инструмент, который может сделать человека более успешным, более счастливым. Под какой саундтрек я бы окончила фильм о себе? Ну, скорее всего, это будет «Don't Worry, Be Happy» от Бобби Макферрина. You might want to sing it note for note. don't worry. Be happy. In every life we have some trouble. But when you worry, you make it double. Don't worry. Be happy.